я типа советы даю, куда копать. Ну, дороги более-менее расчищены. Не сказать, что они почищены, но что-то такое. Хорошо, что реагент действительно не насыпал. Вот был с тротуарами даже хуже стоит дело, чем с дорогами. Приехал на склад курьерской службы. Заехать я сюда заехал. Осталось отсюда выехать. Грузовики тут проходят. А вот переднеприводная, это будет интересно. Засел. Как чувствовал. Засел. Ура, свобода! Там под снегом еще лед был, поэтому Алена вместе со складскими меня вытолкала. Говорит, что предыдущие эти самые чистые. Ура! Монорельс все еще ходит. О, там уже чистилки вышли на работу. Главное, чтобы он меня видел. А то он так тут бодро машет своим ковшом. Курьерам сейчас сложнее всего. Она аж по 2 сумки везет. Заказов много, наверное. А дорога не очень.
почистили. А парковку нет. Тротуары зачетные.